Приветствую вас, с тобой Цибулев Дмитрий Блох, владелец мойки самообслуживания. Сейчас я нахожусь в городе Червоноград на строительстве четырехпостового мощного комплекса крытого типа. Вы помните, с предыдущих роликов я рассказывал про этапы строительства, которые были на данном земельном участке, с какими мы столкнулись с ситуациями. А какие мы сделали уклоны, какие мы сделали пескоприемники, как разместили. Хотел бы акцентировать внимание на том, что за две с половиной недели мы вышли на этот этап строительства. Вы видите, это уже залитый полностью бетон с топингом. То есть это окончательная стадия заливки нашего с вами пятна, где расположены посты мойки самообслуживания останется этап благоустройства, каркас. Мы заказали ворота, это Хорман, Германия. Мы здесь будем устанавливать промышленные ворота, с химстойки, с гарантией 5 лет, которые дает нам завод на данные ворота. Это сквозная мойка проездного типа, будет крытая, подчеркиваю. Буду про этапы уже сборки самого каркаса рассказывать много интересных вещей показывать на том, на чем нужно акцентировать свое внимание. Сейчас бы хотел ответить на вопрос подписчика, который мне пишет, поступало очень много обращений на эту тему. Дмитрий, стоит ли обращаться в компанию, которая занимается мойками самообслуживания под ключ? То есть не только строит пятно застройки, а также возьмет на себя благоустройство, озеленение, ландшафт. Также каркас, оборудование и прочее. Безусловно, я поддерживаю правильность решения, принятого в отношении того, чтобы обратиться под компанию, которая занимается этим под ключ. Она вам сделает, если хорошая, правильная компания, она вам сделает все быстро. Вот как в данном случае за половиной недели мы уже прошли такой серьезный этап работы. А, то есть, есть компании, действительно, которые занимаются мойками самообслуживания под ключ. Делать вам будут все виды работ. А в чем разница? Безусловно, компания заработает денег, коэффициенты заработка разные, лучше или не лучше принимать решение вам, безусловно, учитывая, опять же, экономику. Если приведу пример, вот данная мойка самообслуживания, здесь я и моя компания... Устанавливает оборудование, а также я веду консультации и кураторство в отношении строительства, чтобы все работы были сделаны качественно и правильно. Здесь заказчик сам оплачивает материалы. Я только предоставил бригаду людей своих, которые строили мои мойки самообслуживания, у которых опыт уже более 35 моек самообслуживания, строительства моек самообслуживания. И таким образом я ему закрываю раздел работы. Также это будет выполнено и по благоустройству, и по всем другим видам работ. От каркаса, заканчивая а, вводом в эксплуатацию проекта производства. Абсолютно все работы были выполнены ему здесь под ключ. Но материалы закрывал он самостоятельно. Почему такой выбран подход? Ну, мы понимаем прекрасно, что у каждого в городе есть свои какие-то взаимоотношения с теми или иными поставщиками стройматериалов возможность влияния на скидки. И второй момент, безусловно, не хотелось бы, чтобы прораб, прораб да, имел возможность заработать денег, денег на стройматериале. Мало того, мы контролируем качество поставленных стройматериалов. И понимаем, что если это труба, которая идет нам полностью на всю систему сливов пескоприемников, коммутационная труба абсолютно вся, это толстостенная производство Германии, не Китай. Этот выбран формат, он более приемлем и правильным. Акцентируйте внимание, если вам компания, которая занимается строительством и самообслуживанием под ключ предлагает такое решение, что вы закрываете материалы, а она вам строит, выполняет качественно работы, то безусловно стоит обращаться к ней. Были примеры в практике тех компаний подписчиков, которые ко мне обращались по ряду компаний? И задавали вопрос, Дмитрий, а стоит ли 4 поста мойки самообслуживания 100 тысяч долларов? Я запросил фотографии уже объекта, которые построили за 100 тысяч долларов, и чуть-чуть уже хнулся. То есть компания, которая им выполнила строительные работы по 4 постам, заработала ну, минимум 20-25% по моим подсчетам. При этом работы и качество строительных материалов были на очень низком уровне. Поэтому будьте внимательны, будьте бдительны, будьте осторожны, задавайте вопросы, пишите в блог. Я всегда открыт для ответов на вопросы ваши, чтобы вы были более осведомлены и подпитаны информацией, ту, которую я вам рассказываю в своем блоге. Вот бы хотел показать, что мы сейчас в данный момент, ребята мои, занимаются полностью прорезкой швов наших, тема швов. А делаем мы по а, раз, два, три, четыре, пять, шесть швов на каждый а, полпоста. И получается, тем самым нагрузка бетонная будет распределена на общую площадку, на общий периметр а, площади, скажем проще. Вот вот так вот выполнена заливка бетона системы промышленного пола, топинг, основания. С гарантированным сроком службы работы много-много лет. Ну, более 10 однозначно. С понедельника мы начинаем активно работать по благоустройству. Каркас сейчас в работе в моем цеху. А мы его обработаем полностью антикоррозийными всеми возможными способами. защита от коррозии. Также он будет оцинкован дополнительно. здесь каркас сделан исключительно под под каркас, скажем так, сделан исключительно под возможность облицовки нашего всего здания. То есть будет интересно действительно презентация данного видео. Многие, кто уже являются владельцами моек самообслуживания или будущими владельцами мой самообслуживания, поймут и оценят. Ввиду того, что мы здесь делаем а, мойку, которых очень мало в истории. Некоторые компании только сейчас начинают подхватывать этот момент. А, услышал меня в блоге, что с будущее за мойками самообслуживания крытого типа, там где есть в условиях ветряных зон, в условиях конкуренции, вот конкурент, кстати, вот посмотрите, в эконом формате открытый. То есть нам очень-очень рядышком. Сейчас я покажу. Вот видите, автобус едет, отсюда выезд и буквально тут ну, 100 метров, 100 там, с чем-то метров до этой мойки. Он открытого Типа мойка. А, зимой там мыться а весной, осенью. И когда поднимаются ветра очень и очень некомфортно, я предложил на основании этого конкурента здесь инвестору реализовать мойку самообслуживания крытого типа. Результаты, безусловно, будут. Будут и очень высокие. Есть практика реализации проектов переоборудования моек на мойке самообслуживания. А, я понимаю прекрасно, что 3-4 месяца зимы с условиями этой погоды, сырости, у них результат выше, исходя из моего анализа и наблюдения, которое у меня существует. А с вами всегда Цибулел Дмитрий, блог владельца мойки самообслуживания. Приезжайте тот, кто строит мойку самообслуживания самостоятельно, приезжайте в Червоноград, смотрите, как правильно строить мойки, задавайте вопросы по номерам телефонов, которые выложены в блоге, пишите в электронной почте, подписывайтесь на мой канал. Пишите мне в Фейсбуке, буду всегда рад. Спасибо, до свидания.